Вместе сесть и подготовить план. План именно выступлений. Организационный план. То есть первый вопрос, доклад Петрова, второй вопрос, там 3, 6, 10 минут. Расписать это все по минутам. чтобы у нас была... Потому что ну, это большие массы людей. Ну, это большой зал. У нас будет много приглашенных. Да? Лебарус, по пожалуйста. Угу. Значит, для начала тогда давайте мы определимся. В виде конференции это будет. Либо стол большой. Круглый. Большой, либо, либо, круглый. Ли, либо будет это стадион. Ну, форма, форма, форма проведения. То, о чем вы говорите, это конференция. Нет, мы говорим Нет, я, это назвала по громадский... форме, доклады, садоклады, Это конференция. Э, ну, тут же прописано. Вы понимаете слово конференция, да? Вы понимаете Нет, слово я просто говорю, тут прописано, вот, публичные они проводятся в форме конференции, форму, громадских слухань. Громадский слухань. Слух, у нас наказ вот не при громадских слухах, ну так говорит, слуха, говорит э, Коржу, Коржев, там нет э, это, четкого регламента, там нет э, председателей, там нет ну, таких вот, как, там есть председ... ведет, собрание и секретарь. Ну, все. Поэтому то, что вы говорите, это уже конференция. Там ну, должен был орг, комитет. Я это называю Скажем так, вы это называете конференцией. Нет, это давайте... Это не я, это то положение, на которое вы ссылаетесь. А безусловно, Воронку, сборный, да, слух, и это, да. Да, это тут перед этим да, написано, да, что вот слух. мы тут напрягаемся, <къем> а тут же четко написано, что проводит. Выконавчий орган, да. он именно ответственный, да. госпожа Мельник, да. за то, что будет там что-то да. или не будет. Да. Вот поэтому рабочая группа может порекомендовать, а когда Выконавчий орган будет публиковать, поскольку она уже отвечает конкретно за то, что размещает, это уже пошло да, официально. Да. Поэтому мы должны определить, если это конференция, мы можем порекомендовать Выконавчий органу это в виде конференции. Вопросов нет. Значит, тогда нужно продумать оргкомитет, бюджет конференции и так далее, и так далее, и так далее. Это, Все уже не, это уже не ремарка, Владимиру. Но... Это уже целое выступление. А да, я ремарочу, как бы на, на Владимиру. Пану Владимиру не знакомо это слово Общественное служение

Общественные слухания, Общественное слухание, не як и на я. Так тогда а какой не нужно доклады, до до о чем, чем говорить. Владимир Она предлагает форму просто, говорит, Иванов скажет, то Петров, то ну, порядок, просто, ну, элементарный порядок. Должен. План, план. Любого мероприятия. Там постоянный. же, если мы вот выбираем то, о чем говорит Виктор Алексеевич, я уж поднимусь, вот, то, э, мы можем это проводить не обязательно в одном месте. Мы это можем провести по микрорайонам. Так, так, так. Я имею в виду, там ДК строительство, муниципальные Можно просто во Принять дворах. Этот, да, чтобы те этот, ветераны, этот, которые не очень хорошо передвигаются, он не он очень обеспечены транспортом личным и, и вот все такое Логично. прочее. Поэтому, поэтому как бы по форме есть смысл задуматься, как провести. Логично. То, о чем вот пошел разговор. Это, это конференция это одно место, один зал и все можно вообще-то э, с того, что где-то там по микрорайонам э, советы, громады э, сейчас выдали вот листовки, предложения, объявления они подготовились, определили полномоченных, делегировали они пришли по теркомам, например, да? да, да, и за круглым столом а в теркомы мы, представители рабочей группы когда председатель собрания, мы можем туда выйти и поучаствовать. Тоже вариант. Приблизиться к людям, поскольку касается больших ну, верхних ну, смысл всего учить. этого как раз и был. Да, да, конечно, Поэтому, конечно, та информация, которую мы сейчас рассматриваем, потом она не будет сильно затратной. У нас люди вообще не знают своих прав в этой сфере. И чем больше категорий, количества людей хватит, да. это мероприятие, тем лучше. Потому что мы будем давать информацию людям, то, что касается их, их прав и доступа. Ну да, вы же видели, прав... видели, как праздновали на медний день Конституции? Нет, я не понимаю. Ну, те, кто гвалтуют насильники, поднимали тост там и говорили, и пили за изнасилованную бедную Конституцию. Вот. Поэтому наша вот. задача идти в народ, да? Да. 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 Идти поближе к людям. Тоже вариант. Я полностью, например, согласна. Давайте ну, определить, выбрать нам надо один какой-то вариант, который будет устраивать. Валерий Павловна, имеет что-то сказать по этому поводу? Поскольку мы изначально прописали уже везде, и ваша просьба была, и распоряжение мэра есть о том, что провести громадские слухания, то уже не имеет смысла нам теперь устраивать из этого однозначно, поездки. Везде. Однозначно, Это очень должно интересно. быть проведено одно нормальное мероприятие. во-вторых, во если вы говорите о том, что нужно Поселкам там, там, там. Как это может быть до, Подождите, того? как вы это себе представляете? Там прозвучит какое-то предложение, мы пошли туда дальше, там там еще ну какое-то предложение звучит. Но то предложение не хотели бы эти люди принять. То есть нет, извините, мы должны порядок. кто хочет прийти, послушать и сделать предложение, он всегда найдет момент, как это сделать. Но не надо нам ездить по городу в, в одном месте. выездные заседания. Это, это не общественное слушание в чистом виде, о котором мы сегодня говорим. То есть в одном месте. В одном месте все предложения, какие там будут письменные, устные, они поступят там от нас. И там это будет вот, в общем собрании будет решаться. Тем более Тогда эти и... предложения будут еще поступать в течение всего этого периода до момента проведения. Так мы же не определились, как мы можем... Как мне? Нет, нет. Ну, она просто отошла, честно говоря. давайте это сделаем аж в сентябре, если мне недавно задавали вопрос. Мне, Когда э, это будет? Ну, мы знаем, что неоднократно уже от вас руководство требует форсировать назначение. Чем оно руководствуется? Для чего им срочность такая? Они аргументируют это? Вот мы хотим быстрее. Для чего? Цель? Как можно быстрее провести? Что подталкивается? Это надо Чукову спрашивать. Ну, мне непонятно. Мы подаем сейчас Что за с... вот это извещение, да? Не менее, чем за 30 лет. Не менее, чем за И что, там указываем в сентябрь месяц? Ну, да. Но не менее. Положение не менее. Мы можем за два, за год, за три. Но не менее. Положение не менее. Мы можем сейчас завтра сразу не опрыгнуть. А дорабатывать его, то есть взять как бы за основу. До дня независимости. Да не знаю. Выложить и его за 40. Зависимости выложить. Нет, минуточку. Зачергивать. Все получится отлично. Ну выложить его не забороны за 40 выводов. Не заборонено за 50. Лучше не сказать, не менее чем за 30. Главное, условие не менее. За 40 можно, за 50 можно. Ну, тогда за 60. нам осталось определиться с числом, конкретно. Да, все, да. Совершенно верно. Да, да. Один Срок месяца, час заходи, в порядок обговорения, регистрации у нас. У нас несмотря было, на отпускную компанию, не а не отпускную компанию, никогда не уходят в отпуск все. СИ. Уходит руководитель, остается зам. Уходит зам, остается, но зам. остается но руководитель. Но Поэтому успихивать а на то, что отпускная компания. Хорошо, тогда у меня следующий вопрос. Я планирую для того, чтобы...